хочет жизнь. Ну да, как я и говорил, видишь, барабан Взял самую нужную автомобиль, нет, машина не даст ему скучать. начал пилить. От чего? Хер его знает. Вот, видно, барабан гуляет. Возможно, что жена всегда хранила вещи в этом. Не в корзине для белья, я ей всегда говорил. Лежит, то есть всегда вещи загружались в машинку. То есть и там лежали до стирки, как бы. То есть там пару вещей закинули, они лежат в машинке в барабане. И, соответственно, вот так. Возможно, согнулась оська, потому что, ну, люфта вообще вот, как ни шатай, люфта нет. Подшипники не гудят, это не сильный гул. Вот то, что она гуляет, это да, это есть. Машинка Атлант. Начала стучать. Короче, ну, решили, может, подшипник или что. В итоге пришло к тому, что барабан вчера перестал. Достирала она, конечно, перестал крутиться. То есть, ну, я грешил на подшипник, да? Как бы проблем нет. Он не шатается, не люфтит. Все жестко стоит. Как бы подшипник я у матери на Беко менял. Вот. Хотя барабан чуть-чуть вот если взять, посмотреть, как бы может быть, вот он чуть-чуть гуляет. Вот камера может покажет, не покажет, чуть-чуть гуляет. Возможно, что всегда вещи. Вот он вверх, вниз, получается, ходит. То есть барабан как бы неровно стоит. Соответственно, вот есть потертости. Вот по кругу они, да, но они не везде. То есть, а получается только вот, видно, вот тут потертость. Соответственно, ванночку я разобрал. И что я тут обнаружил? Обнаружил вот что. Барабаном, соответственно, вот оно пилило. То есть, как бы вот такая вот ерунда. Ну, машинке уже лет 10. Атлант как бы отработал свое. Чтобы не говорили, вот тут даже он протер вот полностью. Хотя вода нигде не текла, потому что снизу как бы, то есть она набирается где-то. Новые машинки, они как бы без воды. У матери, то есть Бико набирал пол ванночки. Тут наполовину пустая машинка, да. Как бы разбирается тоже неудобно. Вытягивать надо, ну, вверх, либо боком ложить, выкатывать. У матери снималась вот эта стенка. В Атланте она же на точной сварке он приварен. Как бы и задняя, и передняя стенка. Видишь, подшипник целенький. Крутится все легонечко, ничего не шатается. Вот видишь, или это барабан пилил, вот так цеплял, что пластик проплавился. Вот этот вот шов. Видишь, дальше его нету, вот пайка. То есть она вот где она вот как склеена. А здесь типа, наверное, барабан пилил.